Так, всем привет, ребята! Сегодня я буду рассказывать вам про лизуны. Я их купила вот такой вот, видите? Один вот такой, вот, с такой вот баночки. Как вы видите, вот, такая, вот такой вот. А второй вот такой. Вот, такой вот. Мне сказали, что... Короче, потом. Давайте первый вот этот. Смотрите. Оп! Очень прикольный лизун. Я их даже не доставала. Вот, видите, вот он такой. Вот, вот такой. Такой. Короче. Э, хочу вам сказать, что очень классно везу Но, как по-моему, он уже пробыл в коробке, он уже стал каким-то квадратным. Но эти цвета потом смешаются. Ну, это минус, что эти цвета потом смешаются, и он будет каким-то синим. Короче почему я синим думаю потому что он его видите больше уже синего там вот был больше золотистого я смотрела и короче такой у меня попался у всех я смотрела что такие были больше золотые фиолетовые перламутровые он у меня будет такой синий вот такой он в коробочке как вы видите и вот такая крышечка. Мне моя подружка говорила: если тут 5 с плюсом, то значит это мальчик. А если. Ой, не... не фокусируется камера. А если просто 5, то это девочка. Но я говорю, это для детей, которых. Короче. И вот. Она похожа на ртуть. Но Это не им напукает. Она но у меня не слышно. На камере не слышно. А мне так слышно. Давайте второй. Так, наверное, видно так. Надеюсь, я просто надеюсь, что видно. Надеюсь, что видно. Подождите, я что-то себе подложу. Я постоянно подложу что-то. Ой, камеру, помогу. Камеру закрыла. По-моему, вот так нормально, да? Вот дальше такой лежу. По-моему, его не трогали, он не цапанный вообще, такой классный вообще. Смотрите, не трогали. Но сейчас я его немножко испорчу. Вот достаю. Достается он легко. Сейчас. Хопа, достался. Это как бы жвачка для рук. Это антистресс. Как можно сказать. И мне сказали, что с него можно слепить что угодно. Но если он упадет в воду, то... Ой, он испортится, короче. Вот, так вот мне сказали. И мне сказали, что он прыгает. Давайте проверим, ребята. Сейчас я сплеплю кружочек. Ой, что-то расческа закрыла всю камеру. Ой, что за расческа такая, блин. По-моему, так нормально. Видно вам немножко, да, видно. Давайте вот так, примерно. Так вам покажу. О, так нормально. Я слеплю и посмотрите, как он прыгает. Слепите очень хорошо. Я слеп... не слеплю очень хорошо и смотрите. Он прыгает как попрыгунчик. Да. Вот. Кстати, я хочу слепить кое-что. Потому что моя подружка, ой, лепила это. И я хочу это тоже слепить. Конечно же. Хочу слепить это. Смотрите, что. Ой. Он рвется, да, мне говорили. Он рвется, но это можно, чтобы он порвался. А вот этот жидкий, то, что я вам показывала, да, то нельзя, чтобы он рвался. Вам, наверное, видно? Да? Видно. Так. Опа, видите, какой червячок долгий получился. Очень большой червяк, очень большой мне он так нравится. Я сейчас вам покажу, какой червяк у меня вышел. Ой, крышечка. Так, вот такой вот аж червяк. У меня даже камера не вмещается. Вот видите, какой большой-большой, здоровезный. Но зато такой маленький лизунчик, но червячок здоровезный больше. Сейчас я делаю его немножко таким, как бы, таким Вот вот похоже на змею немножко. Видите, я сделала вот у нее типа такой вот такая мордочка вот. Это типа лизуна и жвачки для рук. Ребят, сейчас. Ребята, напишите, какой вам лизун понравился. То есть вот это лизун, а вот эта жвачка для рук. Если вам понравилась вот эта вот жвачка для рук, говорите, пишите мне в комментарии красный. А если вот этот лизун, пишите э, перламутровый. Я их сейчас их достану. Ладно, я этот уже не буду доставать. Видите, какой он пришёл вообще? Мне так нравится, но я его отдаю моему брату. А если, не знаю, может захочет этот, а может он вообще не захочет брать. Я хочу вот этот сделать. Так, -и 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 -и. <селк> Лизун не хочет пожирать лизуна ну. Смотрите <селк> Наверное, это у меня мальчик и мальчик Или, смотрите, вот это девочка, а вот это мальчик Или я не знаю Короче, ребят, ставьте пальчики вверх Подписывайтесь на мой канал И пишите, какой вам понравился какой-то странный стал ладно ребята всем пока э, кстати вот такой э, вот такая вот маленькая коробочка вот такая вот крышечка вот, вот. вот так вот звучит ладно ребят всем пока